Ситуация в последние дни относительно спокойная. Но если работает по нам, то в основном 80-й, 120-й миномет довольно плацельно. А так, как бы, все стороны мы ничем не отвечаем, поддерживаемся минских договоренностей, ожидаем. Противник ведется довольно борзо, скажем так, вылазит на открытые местности, ничего не боится, то бишь ни за что не переживает. Всегда готовы, ожидаем, ожидаем команды, готовы к бою. Ну там больше россиян. Там лично ну, у меня друг есть он был в плену, я говорю, там много россиян, как бы, и некоторые просто ездят сюда, сюда на Украину, как на полигон, тренируются на нас с ну, с артиллерией работать там и тому подобное, так вот. Ну, мне кажется, да, там есть профессионалы своего рода, потому что, когда минобстрел, минобстрел они работают так четенько, вообще, так, тух, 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 мину ложат, 120-й калибр там. 152 работает у них. И грады у них часто работают. В последнее время грады. Бывали, были там замечены первомайские. Будем бороться до последнего. Вот так вот. Пока, не знаю. Честно, устаешь, устаешь, но благодаря людям, благодаря моей маме, благодаря детишкам, рисунки, которые я, я заради них, на них и все. Тех людей, которые веруют в Украину и тому подобное, и как бы как бы не было, я буду до последнего. Вот так вот.